решила погулять вот в этом прекрасном скверике. Очень красиво. Дождь такой хороший, теплый. Да, надо насыщаться природой, брать от природы энергию. Не перестаю восхищаться осенью, осенней порой. Даже сапоги одела. Ой, листик приклеился. Интересно. Так. Ой, вы кто, галки? Не разбираюсь. По-моему, галки. Да. Тут прям такой березовый лесок. Такой березовый. Так, как бы сюда спуститься? Красота. Красота. А летом здесь купались. Сейчас, да и сейчас можно, если есть здоровье. Обожаю холодную воду, экстремальное купание. Это что за колодец или что это такое? А, ну да, здесь, наверное, шашлыки готовят. Смотрю. Точно для шашлыков. Да уж. Да. Ну да. Хорошая штучка. Дождь не попадает. Я вот думаю, как этот камень сюда притащил. Это же очень. Да он вообще не подъемный. На кране, что ли, на каком-то. Это вообще. Это ж надо. Кому-то это было надо, да?
Ой, честно говоря, люблю дождливую погоду. Всегда ее любила с детства. Пойду сейчас прям к воде и посмотрю, как дождь падает на воду. Ой, 3 селезня. Вот. Это точно селезни, уточки нет. Красавица. Ой, 3 мальчика плавает. А где ваши девочки, мальчики? Ой, какая теплая погода, приятная. Конечно, уже глубоко осенняя, но просто какая-то приятная. Ну, ой, здесь вот прыгали с пирса в воду. И я тоже прыгала.